Привет, друзья! Приветствую на канале Санек Кладоискатель. Сегодня стартует наша новая рубрика, новая серия фильмов, роликов по сборке этого корабля Begle, на котором Чарльз Дарвин в свое время, в 19 веке, прошел кругосветное путешествие, сделал много открытий. Модель предоставлена нам любезно от компании Occre. Ну что, приступим, наверное. Дальше будет без комментариев. Смотрите, будем вырезать сейчас шпангоуты, клеить их на каркас и нашивать будем, набирать рейки. Не переключайтесь, оставайтесь на канале.